Мне тут в Инстаграм пришло занимательное сообщение. Ух ты, как-то пропустила, что вы из Киева. Всем привет из Киева. Меня зовут Оксана. World. Сегодня ночью получше укройте себя одеялом, особенно ноги. Я эту работу уже хочу поскорее закончить, но мне еще рисовать три персонажа, то есть самой отрисовывать схему и вышивать их тут. И конечно же осталась самая м -м, массивная часть схемы это сам дом. Да, это самая большая плотная зашивка из всей картины. Но ничего страшного. Сейчас я вам покажу и расскажу о новых персонажах, которые появились на этой картине. И это будет черный котик, который мне ну, просто безумно нравится. За основу я взяла какую-то схему из интернета. Этого кота где-то ужала, где-то приплюснула, но оставила вот эти вздыбленные волоски, которые делают эту картину именно хэллоуинской и устрашающей. Обратите внимание на очень строгое и серьезное дерево. И имя ему ⁇ Охранник школы ⁇ И об этом, конечно же, поговорим с вами попозже. Вернее, даже Даринка вам расскажет сама сказку, которую она придумала, потому что на самом деле здесь каждый персонаж на своем месте. И на самом деле... Нам понравилось придумать вот такие какие-то истории, интересные к картинкам. Иногда, смотря вот подобные видео девчонок, которые рассказывают о том, какой персонаж здесь играет какую роль, мне было скучновато. Но когда я этим увлеклась сама, вместе с ребенком, сочинением как бы сюжета к данной картине. Мне очень понравилась такая идея, такое развитие событий, и я вся в воодушевлении нахожусь и жду окончания проекта, чтобы Даринка вам все рассказала. Мне безумно нравится надпись на табличке, которая раньше была «Bike Room Rack», то есть держатель для велосипедов, стойка. И сейчас вы видите, что зачеркнута часть слова «bike», то есть «ike» зачеркнута, и получается «Broom Rack» то есть стойка для метл. <laughs> Сами метла просто офигенные. Для меня они являются олицетворением удачного применения необычных техник и всяких стежков в вышивке, то есть когда этого мало, но это на нужном месте и максимально эффектно выглядит. Тыкву я тоже откуда-то срисовала, по моему мнению она получилась ну, менее удачной, чем бы мне хотелось, ну да ладно, пусть уже будет так. Появилось новое привидение, выглядывающее из дверей, я также добавила в него креник, как и в большое привидение, Деликатный блеск, ничего такого особенного, но все же это есть. Ну а теперь пару слов расскажу вам о дорожке из камушков, которая ведет к дому. Дело в том, что она имеет для меня невероятно огромное значение. Всего лишь потому, что когда я увидела впервые этот сюжет, эту картину в интернете, я зацепилась именно за нее, за эту дорожку. Именно она привлекла меня, мое внимание своим объемом, вот этими разрозненными камушками на пустой конве, то есть на полотне льна, да, без каких-то еще полукрестиков, четко выделенные камушки с бэкстичем -бэк и особенно сочетание цветов в этой дорожке меня влюбило в себя настолько, что я поняла, буду вышивать только из-за нее. Ну, конечно, потом уже я рассмотрела весь сюжет, и мне вся картина понравилась. Вот и все, что я хотела сказать о продвижениях на сегодняшний день, и в следующем видео вы уже, конечно же, увидите оформленную картину и логично вышитую до конца. И, пожалуйста, личная просьба, смотрите в камеру, когда разговариваете со зрителем. Это намного приятнее встречаться взглядом, чем наблюдать, как вы смотрите в экранчик своей камеры. Всем огромное спасибо за внимание и до новых встреч.